Всем привет, меня зовут Марина, и я из Санкт-Петербурга. Я считаю, что это один из самых красивых и романтичных городов России. Вообще, вы меня можете встретить в Санкт-Петербурге, и я буду постоянно с телефоном. Неважно, дома, на работе, в кафе, потому что я еще и блогер. Блогер-миллионник. Это моя работа, это мое хобби, и вообще это моя душа. Я еще, кстати, работаю в колледже Олимпийского резерва педагогом-организатором. Да, и еще я мастер спорта по стрельбе из лука. Но в январе со мной случилась трагедия. У меня умер муж. Для меня это самое сложное, что произошло. Немного опустились руки, и не хотелось вообще что-то делать. Просто было очень тяжело. У меня трое детей. Я многодетная мама, двое из которых близнецы Витя и Вова, и Миша маленькие, с разницей, получается, год. Я их очень люблю, потому что это продолжение моего мужа. Но могу сказать, что быть мамой-одиночкой — это очень сложно, особенно с такими маленькими детьми. Я хочу продолжать жить, хочу радоваться, несмотря на то, что устроила мне моя судьба. Я стараюсь чем-то заниматься, чтобы отвлечься от всего, что со мной произошло. Поэтому я участвую в этом конкурсе для того, чтобы поднять себе самооценку и отвлечься от моих проблем. Поэтому всем спасибо. Пока.